Милости суд воспою Тебе, Господи, пою и разумею пути непорочные. Когда приедешь и ко мне, прихождак в незлобе сердца моего, посреди дома моего, не предлагах предочима моим вещь закона преступную, творящее преступление возненавидях, не прильпе мне сердце строптиво, уклоняющегося от меня лукавого не познав, оклеветающего тай искреннего своего сего изгонях, гордым оком и несвятым сердцем сим не ядях. Очи мои, наверное, земли посаждать я со мною, ходя и по пути непорочну семи служаше, не живяше посреди дома моего, творя гордыню, глаголи неправедные, не исправляше пред очима моима, во утре я избивався грешные земли, еже потребите от града Господня все делающие беззаконие».